Проект вогана хулігану, вегана хулігану кітчен та наше веган-кафеньцотінг. Вітає організаторів та учасників Лідерс клабу. Вегана Хулігану» створений для миру в 2011 році. Ми рухаємося за нашою головною ідеєю і намагаємося робити нашу роботу максимально якісно так, щоб жодна тварина не постраждала. открыли это заведение для всех людей, не только для вегетарианцев и веганов. Мы выбрали формат стритфуда. Это очень доступно, это недорого. То есть ты подошел, заказал, получил, забрал, съел. Мы осуществляем доставку по всему Киеву, даже за Киев ездим. У нас очень большая команда. Мы совершенствуемся, увеличиваем свою работоспособность. Я рад вас видеть у нас в заведении. Привет, и добро пожаловать в Гана в Тут интересно, сюда хочется прийти, сюда заходите прийти в С Не идет. Каждый день я прихожу сюда и вижу. Все больше и больше людей, которые интересуются как самой идеей, так и этой едой. Я вижу тех, кто ест мясо, тех, кто не ест мясо. Я вижу тех, кто не знал о половине наших блюд. Я вижу тех, кто видел эти блюда в Европе и говорит, что эти блюда здесь очень-очень вкусные. И он просто не хочет ехать куда-либо еще ради них. Я вижу здесь тех, кого я видел здесь вчера, позавчера, неделю назад, месяц назад. Я вижу их, и они здороваются со мной, я знаю их по именам. <свеч> Я думаю, они видят меня сейчас. Оттуда. Отже, же Запрошуємо в Оттуда. Запрошуємо робити замовлення і особисто сформувати думку про наше кафе. кафе. Оттуда.